Ми будемо переходити до огляду преси і Перша стаття, про яку я вам хочу розказати, будемо говорити про неї також із її автором. От, Власне, хочу, щоб він більше розповів про свій матеріал. Це російський журналіст Павел Нікулін, який мешкає у Санкт-Петербургу. Зараз намагатимемося із ним скайпом вийти на зв'язок. А матеріал цей, фактично це розповідь одного із російських контрактників, який не приховує того, що він воював на території. Украины, що його у складі спецназу генштабу. Головного розвідувального управління Російської Федерації відправили на територію України виконувати спецзавдання і такий розлогий матеріал Павла Нікуліна розповідь, власне, від першої особи ось цього розвідника, який описує ті умови, в яких його відправляли, що він при цьому відчував, що які завдання виконували ці російські контрактники на територію України, де саме вони були. Дуже багато інших деталей. Цей матеріал вийшов на. сайті, інтернет-сайті «Спектр э, Дельфі» – це э, латвійський, латвійський, якщо я не помиляюся, ресурс э, «Балтин». Прибалтійський, не російський сайт, що цікаво, хоча матеріал російською мовою. То, власне, зараз я сподіваюся, що з журналістом і зможемо поговорити, чому на цьому виданні, саме в цьому виданні надрукована його стаття і що найбільше його вразило у розмові з його е, інтерв'юйованим. Здравствуйте, Павел. Слышите нас? Так, да, на самом деле очень плохо слышу, потому что какие-то помехи внезапно возникли, поэтому. Будем стараться говорить очень четко и громко. Вы, если что, переспрашиваете. Но ну, давайте, наверное, для начала попрошу вас кратко рассказать, как вы вообще связались с этим контрактником, как у вас получилось с ним пообщаться, кто этот человек. А, ну, кто этот человек, я, конечно, вам не расскажу, потому что обещал сохранить некую его анонимность, но просто дело в том, что у нас есть, оказались общие знакомые, далекие от политики, они узнали у него, чем он занимался, они предложили мне просто не познакомиться. И первая наша встреча длилась где-то 30 минут, за которые я успел его уговорить, дать мне интервью. И на следующий день мы уже встретились и общались два часа под запись. Но этот человек рассказывает очень много интересного. Он подтверждает все эти утверждения о том, что российские кадровые военные контрактники были на территории Украины, выполняли спецзадания. Почему этот человек решил рассказать об этом и что вас больше всего в его рассказе поразило? Ну, почему он решил? Я сразу спросил его тоже, почему ты соглашаешься? Он сказал, что просто, вот, цитата, мне не жалко. Типа вот если анонимно, мне это не угрожает, а поделиться там с, мир, с, с миром тем, что со мной произошло, мне не жалко, потому что мне не стыдно. Вот, примерно так он сказал. А, по поводу. Что меня больше всего поразило, а, на самом деле меня больше всего поразило вот его отношение. Совершенно он рефлексирует о многих вещах, кроме а, а, вопросов, которые касаются выполнения боевых задач. То есть он думает о смерти, он думает о дружбе, да, это ведет себя, в принципе, как, э, э, ну, такой нормальный живой человек, но как только речь идет о том, что надо выполнить какую-то боевую задачу, кого-то убить, он обдумывает уже потом. То есть он сначала выполняет приказ, а даже не задумывается о том, является ли этот приказ... Э, законным или незаконным, ну, конечно, не юрист, да, и, конечно, армия учит людей подчиняться, но вот это меня поразило, меня, в принципе, меня такие вещи все поражают. Этот человек, он не скрывает, что он выполнял задание на территории Украины. Вместе с тем, у него там есть некоторые такие моменты, когда вот видно, что он задумывается над тем, что они делают. Я зацитирую, например, вот он говорит, что нам сказали, что если будут под прицел попадать мирные жители, в них стрелять тоже. Когда я приехал, я сел, закурил, задумался об этом, и для меня это просто стало шоком. Ну как, я же не для этого вообще в армию шел. Шел людей защищать, а не убивать. Вот вы говорите, да, что ну, он все равно относится к этому как к исполнению задания, но есть Какие-то моменты, в которых там он задумывается, а что происходит вообще. Вот какое у вас было ощущение от разговора с ним? Этот человек, он, он о каком-то. Ну, вот он задумывается вообще, что его страна делает в Украине. Ну, он выглядит растерянным, конечно, выглядел, да. А, а если говорить о том, задумывается он или нет, смотрите, у него служба началась, когда, например, на начало службы именно контрактной совпало с Евромайданом. И если я не знаю проходит ли сейчас там в частях политинформации, но, в принципе, даже если он просто смотрел российское телевидение, он э, вполне себе уже какие-то определенные выводы сделал для себя, да, потому что альтернативные точки зрения у него вряд ли были под рукой. Поэтому, конечно, он э, убежден, что, ну, это видно и по интервью, да, что э, есть каратели, фашисты, которые русскоязычное население будут истреблять, да, он в этом абсолютно уверен. И в этом плане он не рефлексирует, потому что, ну, во-первых, это говорят командиры, это говорят его служивцы, и это говорит телевидение. Ну, плюс часть местного населения, она тоже идеологически прокачана. Плюс он встречается с подчинцами, которые тоже в точки зрения подтверждали, поэтому тут у него, видимо, сомнений не было. А вот когда конкретно какие-то вещи делают, я думаю, сомнения возникают, потому что все-таки воспитан он, пусть и там, в патриотическом духе, да, но как солдат, который должен, по идее, мирное население защищать. Конечно, диссонанс какой-то возникает. Но, видите, да, он свои моральнические дилеммы как-то странным образом для себя решает. Ну, странным образом для меня, для себя-то он их очевидно решает таким образом. Вот. Поэтому ну, это поражает, но... Тут как бы два пути, либо человек себе при, придумывает какое-то решение вот этого вопроса, да, либо там он уходит со службы, либо он признает права командира, да. Если он не может делать ни то ни другое, он сходит с ума, да. Но на безумный мой собеседник похоже не был, вот. Этот человек, он контрактник, он, наверное, получает зарплату за то, что он делает. Вот недавно президент России говорил о том, что не платят людям, которые в Украине воюют, они все добровольцы, они все идут туда, потому что у них такой зов сердца. Вот это, этот материал, он, наверное, мог бы ну, там, открыть глаза многим людям на то, что все-таки происходит на самом деле, но он, вы опубликовали его да, на русском языке, но не в российском интернет-издании, это было сознательно, и какой реакции вы ожидаете в России, какую реакцию вам бы хотелось увидеть на эту статью? Ну, смотрите, это же далеко не первый материал, который так или иначе рассматривает под разными углами вопрос об участии российских вооруженных сил в конфликте в Украине. Да, ну, конечно, да. Если бы у кого-нибудь журналистов были железобетонные источники в Генштабе, да, нам не пришлось бы там брать анонимные свидетельства, ездить, разговаривать с родственниками, да, или вот как, например, псковский журналист и депутат Лев Шлосберг, да, ходить на кладбище, смотреть, какие там десантники похоронены. Это история известная достаточно, да. Но, к сожалению, вот пока у нас нет э, ни одного военного чиновника, который готов был подтвердить нам это. Поэтому приходится заниматься вот таким вещем. Да, мне повезло, да, я встретил человека, который готов мне анонимно что-то рассказать. РБК делала блестящее расследование, мой коллега Максим Солков, анализируя все данные об участии российских вооруженных сил. Был замечательный материал недавно вышел в электронной версии в журнале «Сквайр». Там с именем даже есть. Там отследили весь путь российского десантника, который еще в Крыму принимал участие в военной операции на территории Крыма. И телеканал «Дождь» и замечательный проект «Наши солдаты», где они также отслеживают все. Но Проблема в том, что вот стопроцентного подтверждения, то есть бумажки, да, что человек был, на территории России, он выполнял именно боевое задание, нет. Поэтому все там люди, которые попадают, а, на, а, там ну, так, те же так называемые заблудившиеся десантники или какие-то вот такие истории, да, всегда находится какое-то объяснение, которое почему-то людей успокаивает. Я в принципе надеялся, что мой материал вызовет просто ну, дискуссию, что я не настаивал на том, что каждый человек должен полить анонимное свидетельство. Да? Это, ну, наверное, было бы слегка инфантильно просто ждать. Но если начнется дискуссия, опять просто задуматься, так, кому он? У нас тут на границе соседнего государства вооруженный конфликт. А, у нас у, у нашего государства есть какая-то определенная позиция по этому конфликту. А тут, оказывается, еще наши солдаты принимают какое-то участие в нем. Давайте разбираться. Это не очень правильно, войну мы никому не объявляли официально, да? почему -то, тогда вот, у нас все больше и больше информации, что наши солдаты там участвуют. Зачем это все? Для чего? Ну, хотелось бы вот так. Но а, дискуссии я не видел, если брать вот, по реакции в социальных сетях, она очень полярна То есть те, кто был уверен, что войска они посчитали, что мой текст это просто очередное доказательство, очередной аргумент, в принципе, даже не вчитывались, как я понял. А те, кто посчитали, что мой текст несет некий пропагандистский характер и пытается как-то сыграть там на интересах людей, поддерживающих Киев, они начали сразу искать какие-то неточности в словах, искать сразу моего собеседника, искать какие-то а, а, ну, какие-то факты, подтверждающие того, что я все наврал, обвиняли меня вообще, в том что я выдумал этот текст от начала до конца, а, и тоже никакого осмысления в принципе не произошло. Вот, вот это, конечно, печаль, потому что мне кажется, что вот в принципе уже все равно какой материал в России появится о конфликте в... Украине, потому что те люди, которые поддерживают сторону непризнанных республик, они его будут отдавать в свою пользу. Те, кто поддерживает Киев, будут отдавать другую. Никто, в принципе, не будет обращать внимание на факты, которые были сложены. Спасибо большое, Павел Павло Нікулін, журналіст із Росії, був з нами на зв'язку. Говорив про свій матеріал інтерв'ю розмову з одним із російських розвідників, який за контрактом в Україні воював, і не приховує цього, розповів про це у розмові власне із Павлом. Далі йдемо до інших матеріалів з огляду преси. Маємо статтю із німецької газети Франкфурт Рунчау, яка пише про те, що Захід зазнав поразки у протистоянні з Росією. Так вважає автор цього. Матеріалу він е, пише про те, що е, не виконали країни заходу своїх зобов'язань перед Україною за Будапештським меморандумом. Стало це для Києва і для українців великим розчаруванням. Ну і навіть ті санкції, які запровадив Захід проти Росії, запровадив він пізно, уже після анексії Криму, за кілька місяців після того, як е, півострів фактично було е, перебрано під контроль російськими військовими. Ну і таким чином пише автор цього матеріалу, сам захід винен в тому, що зараз Володимира Путіна знову представляють як могутнього лідера військова держава Росія, яка змогла повернутися до найпотужніших світових держав завдяки власне своїй агресії, завдяки своїй військовій потузі. Ну і також доходить він до висновку, що насправді, хоча російська. 呃。Uh Російський арсенал, військовий, технічний він не може конкурувати із тим арсеналом, який розпоряджені країн НАТО. Однак, на відміну від країн НАТО, російський президент більш готовий використовувати його в дії. І над цим заходу треба задуматися, вважає автор цієї статті Франкфурт Руншау. Йдемо далі, маємо матеріал далі із газети Washington Post із таким трішки неоднозначним заголовком, у якому пише автор про громадянську війну в Україні. Ну, бачимо, що є ще люди, які Washington Post Ст пишуть і вважають, що в Україні громадянська війна. В кожному разі стаття не про це, а стаття про те, як євреї тікають із України. Пише автор цього матеріалу про те, що Ізраїль і різні єврейські громадські організації, які діють на територію України, активізувалися після початку конфлікту на Донбасі і дуже активно допомагають українцям з єврейськими коренями іммігрувати в Ізраїль на цьому непогано заробляють. Ну і також держава Ізраїль зараз. Простила свою еміграційну політику, політику репатріації для українців із єврейським корінням. Кілька історій таких людей у статті Washington Post розповідається. Зокрема, кілька родин із Луганська, з Луганської області, які були змушені спочатку втекти до Києва, а потім, коли у них закінчилися гроші, зараз вони вирішили емігрувати власне в Ізраїль, користаючись тим, що по принаймні частини членів цієї родини є єврейські коріння. За статистикою, яку цитує Вашингтон Пост, близько п'яти тисяч українських євреїв емігрували в Ізраїль цього року. З них 1300 зі східних регіонів України, і це вдвічі більше ніж попереднього року. Ось такі дані газети. Washington Post. і е, на сам кінець огляду преси матеріал з е, газети Christian Science Monitor про те, що в Австралії слово, яке вжив Тоні, прем'єр-міністр цієї країни, щодо Володимира Путіна, англійською воно звучить як shirt front, Ну, нам його насправді важко перекласти. Це можна назвати. Е, Атакувати, напасти, схопити за барки. От власне про це слово якраз і пише, пише журналісти, що це слово стало словом року в Австралії. Досі насправді намагаються лінгвісти витлумачити, що ж саме мав на увазі Тоні Ебот в австралійському футболі. Є такий термін, який означає так: от просто в упор в торс атакувати супротивника, звалити його на землю. Але є і інше значення: із регбі, яким захоплюється Тоні Ебот, австралійський прем'єр, і там. Воно означає взяти так за футболку, за сорочку і потрусити добряче теж свого супротивника. Ну, ще невідомо, що саме мав на увазі Тоні. Ебут. Ми знаємо, що на саміті Великої Двадцятки під час його зустрічі з Володимиром Путіним не валив він російського президента на землю і за барки теж його не брав і не трусив. Але разом з тим, знаємо, також, що і прийом для російського президента у Брізбені був більш ніж холодний. і Володимир Путін звідти дуже швидко поїхав після того, як как з ним за стіл не захотів сідати ніхто зі світових лидеров. Ось такой огляд прессы такая такий громадський світ.